Мышман ТВ. Пришел однажды на лужок наш пес по имени Дружок. Хвостом небрежно замахав, загавкал весело. Гав, гав. Осел поблизости трусил, он кошку грустную спросил: Ты что, не в духе, как и я? Я. Сказала кошка. мяу-мур, кто не поел, тот часто хмур. Пойду поймяу мышь на ужин, мне вкусный ужин очень нужен. Сказала мышка. Пип-пип-пип, давай-ка, кошка, не глупи, купи себе кефир и сыр, вот это будет пип-пип-пир. Пип-пип, мяу-мяу, Пип-пип. мяу-мяу, пип-пип, мяу-мяу-мур. Лягушка молвила. Ква-ква, Сказала свинка, ты права. Хрю-хрю, добавила затем, я без ума от хрюзантем. крича взволнованно, Хар-хар, ворона мчалась на базар. Кукушка, лежа на боку, слегка кукукнула. ку-ку. Петух поправил, Не куку, а так сказать кукареку. затем добавил: Кукареку. Подайте мне кука карету. Спросила курочка, ку-ку. Далекой ты и далеко, куда ты, милый, ах, куда-тах-тах, куда-тах-тах. Корова замычала. Ах, не пойму, я не пойму. Ну почему не говорят все му-му-му? Коза заметила: По мне звучит приятней ме-ме-ме. Нет, ме, пожалуй, так себе. сказал баран. Уж лучше бе. Кричала утка в свой черед, Кря-кря, кря-кря, кря-кря вперед. ни бе, ни ме, ни кукареку. А кря-кря-кря, скорее в реку. Сказала лошадь, И го-го, зверюшек много, ого-го. А гусь добавил веско: го, ого-го, ага-га. о, эти чудные слова. И кря-кря-кря, и ква-ква-ква, пи-пи, и мяу, и ку-ку. Гав-гав. Га-га. Кукареку. И звуки ме, и звуки приятны сердцу и уму. Мышман ТВ. Пришел однажды на лужок наш пес по имени Дружок. Хвостом небрежно замахав, загавкал весело. Гав, гав. Осел поблизости трусил, он кошку грустную спросил: Ты что, не в духе, как и я? Я. Сказала кошка, Мяу-мур, кто не поел, тот часто хмур. Пойду поймяу мышь на ужин, мне вкусный ужин очень нужен.
сказала мышка. Пип-пип-пип. Давай-ка, кошка, не глупи. Купи себе кефир и сыр. Вот это будет пип-пип-пир. Пип-пип, мяу-мяу. Пип-пип, мяу-мяу. Пип-пип, мяу-мяу, мур. Лягушка молвила, Ква-ква. сказала свинка, Ты права. Хрю-хрю, добавила затем. я без ума от хрюзантем. Крича взволнованно, ворона мчалась на базар. Кукушка, лежа на боку,